А? Проверка форсунок. Почему, блядь, у нас нет давления, сука? На 16-клапанных моторах в основном. Чтобы манометр было видно, снимай. Вот новая форсунка. А ты это самое ближе подведи, чтобы слышно было звук. А, слышно, не так. Что ну вот она где-то 2,2 открытие, вот она. Опа, ну а дальше падает, это вон тут стыки на шлангах хреновенькие. Но сам факт, что она сама вообще не дышит, все четко. Ну-ка, снимает это говно. Из 4 на двигателе только одна была живая, остальные, сука, мертвечина. Вот оно и нет у нас давления. Так что, пацаны, проверяйте эти форсунки. А лучше купить новые. Блин, 40 рублей в магазине одна. Никакого геморроя. Но чтобы их, сука, поменять, надо разобрать весь мотор. Вообще конструкция ужасная. Сделали бы хоть как на иномарке, как на тех же Audi, где тут просто ушко и прикручивается, что можно, сняв поддон, спокойно ее вытащить, поставить новую. Наши же извратились с засверливанием бугеля. Ну, бредово, конечно, но в принципе, если один раз сделал, то и забыл, и использовать нормальное масло. Там, судя по всему, масло использовалось фуфлыжное, все грязное, все в говне, и получается шарик не держит ни хрена. Ну все, всем спасибо.